Прилетела с фронта похоронка на молодого пацана, а он живой лежал в воронке. Ах, как безжалостна война! И проходили мимо танки, чужая речь, а он лежал. И вспоминал сестру и мамку, лежал и тихо умирал. Пробита грудь была на вылет, и кровь стекала в черный снег, а он глазами голубыми встречал последний свой рассвет. Нет, он не плакал, улыбался, и вспоминал родимый дом, и, пересилив боль, поднялся, и автомат подняв с трудом, он в перекошенные лица горячо выплеснул свинец. Приблизив этим на минуту войны безжалостный конец. Летела с фронта похоронка, уже стучался почтальон. Солдат, глаза закрыв воронки,